грязное ну. о 0,5 видишь уже со всех регионов а, скинули все 0,5 это сейчас это, это Донецк вроде это Донецк а, Донец да 1598 Донец Ну я так думаю что Донец Потому что 04 это Днепропетровск, а там они шли по алфавиту, то есть вот как сейчас Будьте будь ос, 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 осторожны. Ну, на белорусском. Побережье. Угу. Ты э, расскажи, что мы едем тут. Да, мы едем сейчас снимать уникальное событие. А, блин, уехали? Уже нету Нет, ну, да? сейчас его будут везти этот автобус куда-то или есть сейчас а вон, вон вроде короче ситуация такая автобус с ввшниками ехал ехал и бог как бы помогает нам вон вон он и не доехал ни их влупились лупилис вон они стоят. Стекло лобовое. А солдатиков уже убрали или они пешком пошли? Ну, мы же вместе... Там можно, да, развернуться? А вот тут ну, можно. Раз... А, так развернуться. Ну, вот там развернуться. Кстати, где они? Солдатики-то. Ну, я ехал когда туда-туда их целый автобус там стоял, курили нервно. И боялись, что на них сейчас нападет город. Но им повезло, что сейчас как бы сильно рано, людей мало. Так бы ему тут устроили. Их же сразу и убрали. О, вот. Чтобы не провоцировать людей, увидев разорванный автобус, да разрывать еще и пассажиров, да? Да, ну покажи Минобороны. Вот это. Ага, вот, Министерство обороны, тут люди без формы заходят переодеваться. Все в мясорубку. И еду и заберу тебя вот такие вот бывают ситуации с каждым может случиться но тут явно Явно не без Божьего умысла. Вот стекло. Вот так вот. Вот такие. Про жертвы есть? Нет. Лобовое стекло разбито. Внутренние войска? Нет. А? Номеров нет. нет. Вообще. Ну факт. как это нет? Люди казалось, что так. Ага. Что внутренние войска ехали. Нет. Авто. А что? А Просто автобус здесь. Просто автобус? Да, не, да нет, казалось, что внутренние войска ехали. А вон милиция, швидка. Тобі крові на шклі. Пусть. Не доїхали внутрішні війська. Бог допомага українцям здобувати незалежність. Це не внутрішні війська. Та ну що ви мені розповідаєте? Є люди, які сказали зателефонували і сказали нам, що... Даже міліції не Ну так немає, перевозили, але тут були солдатики тільки що 5 хвилин тому. Я розуміла, що вам сказали, що брехати потрібно ну, що брехати? так. Я водитель, я по гражданці їхав. Ну, по гражданці їхав, я розумію. А все внутрішні війська відбувають по формі. Дальше. Ось так от буває. А вон і форма лежить, як доказ того, що це саме внутрішні війська тут їздили. Вон форма, згущенка, форма, так що нас не приведеш. Якщо ми знаємо, що це тут їхали внутрішні війська, то знаємо таких брехунців, ставлять тут. Каже, що він водій, але я думаю, що водій поїхав до швидкої, бо на шклі тут сліди крові. На морозі вона не згортається одразу, тому ще такого кольору. Швидка позабирала хлопців з внутрішніх військ. а девять пять восемь пять св синяя входа оставим. вот такие справы на проспекте Черновола, біля Министерства обороны. Ага, а вон и вот один сидит на заднем сиденье, ховается еще. Вон шапка его. Что трапилось тут? Расповедайте. Кокарда вон выглядит. For what?